Онлайн-игры — это то, что дает человеку возможность помериться своим скиллом с другими игроками. То, что порождает в нем тот огонек, который потом превращается в пламя, и человек отдает все, чтобы он не перестал гореть. Вы на канале Catfish Studio, и сегодня мы поговорим о том, почему именно тебя ждут на турнире Московский Киберспорт. Игры с соревновательными режимами делятся на типы. Бывают командные игры, где помимо тебя играют еще другие твои сокомандники и влияют на исход матча. Бывают игры, где играют чисто 1 на 1 и мерятся своим скиллом, в, так скажем, узком кругу. CarX Drift Racing 2 — игра, которая идеально подойдет для тех, кто постоянно ругается в других играх на своих тиммейтов, что они постоянно руинят катки и так далее, и так далее. Здесь вы соревнуетесь 1 на 1, вы и ваш соперник, после чего определяется победитель и проигравший. Все зависит только от того, как играешь ты и как играет твой оппонент. В CarX Drift Racing 2 соревновательный режим игры пытается выйти на новый уровень. Проводятся турниры, глобальные и не глобальные. Игроки постоянно играют в игру, а значит учатся с каждым днем чему-то новому. Познают физику игры все больше и больше, и соответственно готовы выходить на новый уровень. Но есть ли куда расти? Многие игроки, да что многие, я уверен, большинство игроков умеют играть на очень высоком уровне в CarX, но нигде не пытаются проявить себя. И именно это закапывает весь их потенциал и перспективы. CarX — игра, которая постепенно превращается в киберспортивную дисциплину. Может быть, вы этого не замечаете, но это так. Московский киберспорт — это то, что пытается сделать из этой гениальной игры вещь, которая заставит именно в тебе зажечь тот самый огонек, который в будущем превратится в огромное пламя. Играя в игру, встречаешь разных игроков с разными стилями езды, которые дают игрокам разного рода эмоции. Так почему же стоит принимать участие в турнире Московский Киберспорт? К примеру, ты обычный игрок, который полгода назад начал играть в CarX и постепенно начал развиваться как пилот в этой сфере. Ты кайфуешь от настройки машины, от физики этой игры, у тебя хорошо получается играть, но ты не понимаешь, для чего ты это делаешь. Да ну не надо, я вообще танцор. Это такой же спорт, как и обычный дрифт, только в мобильной версии. Вы никогда не задумывались о том, как начинали все популярные пилоты из реальной жизни? Люди покупали себе автомобили, строили их, показывали результаты именно на таких турнирах, как Московский Киберспорт, где их замечали разные команды и спонсоры, после чего они получали от них материальные награды, тем самым строя себе новые машины и продвигая себя как пилот. Да, пусть это мобильная игра, но она ничем не отличается от компьютерных игр, к примеру, как CSGO и Dota. В игре не совсем достаточно конкуренции, да, но ведь именно ты можешь показать ее. Может быть, ты супер крутой пилот, который нагибает всех в клубных турнирах. Может быть, ты вообще нигде не участвуешь, а катаешь просто с опытными пилотами и гнешь их во все щели. Игра предлагает участие в таких глобальных турнирах, как, к примеру, Московский Киберспорт. Здесь ты можешь абсолютно бесплатно взять, записать квалификацию заезда, отправить ее судьям, зайти в топ-32, топ-16, а там бац, и ты победитель турнира. Именно ты выиграл немалую сумму денег. Именно на тебя обратят внимание другие игроки. Твой заезд будут комментировать комментаторы и пилоты из реальной жизни. На тебя будет обращено все внимание. Своим участием в Московском Киберспорте ты развиваешь не только саму игру, но и себя в первую очередь. Ты едешь с опытными пилотами, получаешь опыт, ты получаешь те самые эмоции, которые заставляют тебя очень сильно переживать и загоняться. Ты проявляешь себя и показываешь. Занял 3-е место в Московском Киберспорте. 2-е, 1-е, может, ты вообще в топ-32 вылетел, но тебя заметили спонсоры. Заметили то, как ты едешь и пытаешься развивать себя как пилот. Артем был лучше. Лидером широко ехал по траектории, преследователем он подъезжал, он был активен, он прессовал. Может быть, у тебя есть личная страница в Инстаграме, где ты выкладываешь заезды из CarX, и тебе предложат спонсоры ездить на твоем автомобиле в игре, имея наклейки, за что ты будешь получать какие-то плюшки. Может быть, ты начнешь себя обеспечивать после того, как тебя заметят на турнире. Если ты принимаешь участие в Московском Киберспорте, это уже означает, что ты не слабый игрок, а на сильных и интересных пилотов обращают больше внимания, чем на тех, кто себя никак не показывает и не проявляет. Участвуй, тренируйся, показывай себя, показывай, на что ты способен, заставь людей обратить на себя внимание. Московский Киберспорт — это может быть то, что продвинет тебя по жизни, разожжет в тебе то пламя, которое ты уже никогда не сможешь потушить, и будешь делать так, чтобы оно горело только ярче. Спасибо тебе, друг, за просмотр, и да, это не рекламный ролик Московского Киберспорта. Вы, конечно, можете подумать,
подумают, что это так, но я повторяюсь, нет, мне никто и ничего за это не платил. Я просто хочу сделать так, чтобы игра развивалась. Развивались люди в ней, и она вышла на новый уровень. Подписывайся на мой канал, ставь лайк, бей в колокол, чтобы не пропустить новые видосы. Я тебя очень люблю и ценю. Надеюсь, увидимся на московском киберспорте. Удачи и пока-пока.